Год догорает последней искрой, снегом напряг, не очень настрой. Уходит прошедший, ну и хер уже с ним. Впереди еще много наподобие зим. Старый уходит, он уже позади, новый встречаем, он где-то в пути. Всякое было в уходящем году, скулить не привык, еще на плаву. Планы трещали, как тонкий лед, но вера в себя толкала вперед. Не гнуться, не дуться, наш главный девиз: найдем на вино. Вот это сюрприз. Вот и подходит году конец. Что впереди? Интересно, капец. Что принесет приходящий к нам год?